Как развести костер, инструкции для чайников. Для начала нам нужно что-то, что легко загорится. Солома, сухая трава или бумага. Кладем ее в центр костра, а вокруг делаем шалаш из мелких веток или щепок, чтобы они создали постоянное пламя. Вокруг маленького шалаша делаем шалаш побольше. Он уже и будет являться основным огнем в нашем костре. Потом мы спокойно докидываем другие дрова, предназначенные для костра. Ждем, чтобы они превратились в угли. Жарим мясо, ну или что вы там купили. Туда же картошечку и наслаждаемся едой. Правда, сегодня было настолько жарко, что кожа у меня вся зажирнилась. Тут я использую вот такие матирующие салфетки. Они отлично убирают жир, а тут еще и убрали пот. А чтобы поменять одну салфетку на другую, надо сделать всего пару действий. Удобная штука. Артикул оставлю в описании.